тобой лишь теме, и это наше время. Сотнями, тысячами днями напролет, что-то в голове меня к тебе влечет. Сонная дома, налетаем на взлет, солнце нам не помеха, не льет. Всем салам, вы на канале Вадим Минязев. В общем, это спонтанный выпуск, когда спонтанно решили поехать в Нефтекамск в гости там, к тетке, братишке после Нового года. Кстати, вас с Новым годом, всего наилучшего. Вот. Как-то спонтанно решили поехать в Нефтекамск, там красивые кадры снимать, у нас благо делать нехуй. Вот. В этом выпуске не будет там восстановления, там что-то, девятки, там приоры, там что-то. Ничего не будем, блин, связано с машиной делать. Чисто такой лайтовый выпуск. Вы не обращайте внимания, я болею. Горло першит, если голос такой все. Вот. Чисто лайтовый выпуск, там хаваем, едем, короче, красивые кадры там вот это. Вот. Не знаю, если вам зайдет, буду такой делать ролик. Вот. В комменты напишите. А так всех с Новым годом. Ловите красивые кадры. Махаббат пыяласын, отасын, қорасын, шын бақыт пыяласын, бәрісін отасын. Көзде көз, көзде көз, көзде көз, нұрым ұйылы, қолда қол, қолда қол, қолда қолда пыяла. Махаббат пыяласын, отасын, қорасын, шын бақыт пыяласын, бәрісін отасын. Көзде көз, көзде көз, көзде көз, нұрым ұйылы, қолда қол, қолда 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 пыяла. Дороги с Дохаку. Заебись, когда есть второй. Парылы сені ғүмірлер Ақыланысың езге қиялар Ордағы болсын бәхіттілер Өз барын тапсын ялғызлар Парылы сені ғүмірлер. Кто фартовый, нахуй? Я фартовый, заебись, нахуй. Есть, да, тряпка? Я же говорю, лайв-контент, ёпс. Вообще заебись. Я потом постираю. Да, меня зовут Вадим. Собственной персоной. Вот так, короче, хаваем. Едем. Такие кадры бомбовые. Так у нас в Башкортостане. У нас не Бразилия, конечно, не там не Рио, да и Жанейро какой-то. Но тоже красивые места присутствуют. Бомбово, не, лайк. Въебите чисто жирный лайк на эти пейзажи. А так четко едем потихо. Кто хавает, приятного аппетита. Холодный, конечно, и все же. Вот и пробочка.
короче, вот так сидим, пьем, короче, пиво, не пиво, салам киндер. Сидим, пьем, короче. Завтра включусь. Сегодня, короче, пешком идем, блин. Похмел немного у братана, блин. Но до сих пор похмела нет. Хлебушек понакупили, короче, пиздуем домой. Че, заебись нет тебе? Заебись, похмел. Вообще охуенно, да. Мне заебись, я только приболел немного. Ты проблема вчера, Меня, да, вчера нормально. По машины буду, включусь потом. Ты там обзорчик на его клипу сделаем еще. Мама, я тоже постараюсь. Давайте. Бам. Бам. Холодный запуск Акраповичина. Спокойно. Спокойно. Зажигание у нас гибет от нас. И само зажигание в чем-то. Изоленты ебанихули. Вот такие пары 20-х, короче, стоят. Бомбу отвел. Мимо поста город устал, ночи без сна и газуем до 100. Улицы теряют волчий оскал, время все расставить по своим местам. Мимо поста город устал, ночи без сна и газуем до 100. Улицы теряют волчий оскал, время все расставить по своим местам. Как ни крути, нас сложно найти уличный мотив. Пока приора стоит чисто. Сейчас пойдем в киношку, в общем. Похаваем, посмотрим, короче. Потом позже включусь. Чисто запрягли меня. Сидим, короче, в киношку, ебать. Чисто братана 4 спиздили. На тепло у него в машине так-то, да? А? Вот такая ляура, бля. Подожди, ебаный рот, бля. Еще давай. Че ДТП оформлять будем, нет? Или так разойдемся? Всем салам, это новый день, в общем. В Нефтекамске уже как 4 дня, особо не могу снимать, там в гостях все же. Не все понимают, если я буду снимать все подряд. С камерой, если ходить буду, такое себе будет. Снимаю мельком, что только есть, что прикольное, что снимаю. Вот. Сейчас поехал в другой поселок, к детке, с женой там, с племянником. Салам Кенин, красавчик. Вот. Завтра домой поеду. Какое число это получается? 9-9, да. Подписывайтесь на канал, лайк, колокольчики. Думайте сами. Раз пацан сказал, нужно подписаться. Чисто на пассажирском. Махаббат пыяласын, отасын, қорасын, шындықты пыяласын, бәрісін отасын. Көзде көз, нұрым ұялы, құлда пыяла. Махаббат пыяласын, отасын, қорасын, шындықты пыяласын, бәрісін. Вчера взяли Санта-Стефана и забыли, бля, в машине. Такая хуйня получилась.
Чисто лед. Сейчас домой приедем. Включусь. В общем, вот так сидим. Пивчанского запиваем, кали курим. Вот. Чё скажешь молодым пацанам и девчатам, какой совет дашь? Какой совет тебе дать? Бейся, добивайся. Все будет заебись. Все, что, давай переходить, ебани какой-нибудь, ну-ка. Переход ебани-ка, чисто. Давайте этот лайк, подписка на канал, в общем, егошний здесь. Этот будет салам, егошний здесь. Этот будет инстаграм, на мой инстаграм подписка, ютуб. В общем, давай, переход ебани-ка, ну-ка. Давайте всем салам. Переход будет такой. Думаю, этот ролик подошел к концу чисто. Нужно ролик выпускать на YouTube. Вот. Цитату свою. Если волк молчит, то лучше его не перебивать. Ауфла. И что хотел ты тебе сказать? Ты совет даешь? Совет. Легко встать, когда ты не ложился. Волк не тот, кто волк, а тот, кто волк. За 2 яйцами погонишься, рыбку из пруда не выловишь, телу время, отмеришь 7 раз. Ага. Ауф. Бля, ты совет дай, да. Ладно. Кем бы ты ни был, кем бы ты ни стал, помни, где ты был и кем ты стал. Ладно, все, давай нормально. Иногда жизнь это жизнь, а ты в ней иногда. Хазбик, бля. Ладно, всем салам, всем пока, короче, подписка на YouTube, что там еще, колокольчик, лайк, комментарий, короче. Будь Вот, сильным, во-во. но не сильно будь. Точка. Давай, пока, Нефтекамск. Вот такие происшествия случаются на дороге, так что... Дорога ошибок не прощает. Так, едем домой обратно в Благовещенск. Залетел. Она светит, будто даймонд меня слепит, о май гад. Ведь так мечтает в Лондон, я везу ее в апарт. Утро наступает, раньше она знает, что моя, ты моя, ай-я. Она светит, будто даймонд меня слепит, о май гад. Детка так мечтает, Лондон, я везу ее в апарт. Утро наступает, раньше она знает, что моя, ты моя, ай-я, ай-я. Вот так сидим, в общем, перекусили. Поели, перекусили, сейчас поедем дальше. Домой. Больше останавливаться не будем. Seni